Замечательно. Буду обязательно. С каким поможем? Чтобы она не упала. Чтобы ты не потеряла. Это уже я должна волноваться. А чего? Ничего страшного, все свои. Пусти! Пустите! Не пускаю. Такую икону хочу вам подарить. Это оберег вам будет. Да тебе не надо, ты замуж. Прекрасное и незабываемое событие вашей жизни. Сегодня у вас свадьба. Создание семьи – это доброе начало двух любящих сердец. Вы добровольно принимаете на себя великий долг друг перед другом и перед будущим ваших детей. Прошу ответить вас перед Богом и людьми. Готовы ли вы, Анна, быть чуткой, нежной, доброй, через всю жизнь пронести чувства, соединившие вас вместе? Вы готовы? Да, я готова. Прошу ответить вас, Дмитрий. Готовы ли вы быть чутким, понимающим, добрым, через всю жизнь пронести свою жену на руках и с этой минуты нести ответственность не только за себя, но и за любимого человека, с которым вы будете идти по жизни? Вы готовы? Да, я готов. Теперь вы не просто жених и невеста. Теперь вы муж и жена. Отныне вы будете носить одну общую фамилию — семья Чуйченко. Сохраните дар первых счастливых дней и принесите его верности и любви через всю вашу жизнь. Пусть ваше счастье будет чистым, светлым, как весеннее небо. Thank you.
все, что у меня всю жизнь складывалось в печенье. Спасибо вам огромное за то, что вы меня растили, мучились, мы очень долго мучились. Вы знаете, как я вас люблю, вы для меня все.